по поводу законности. Приступим. Существует специальное состояние лица, которое задерживает преступника. Называется состояние лица по задержанию преступника. Оно регулируется нормами права, уголовным кодексом, статьями 36-41 уголовного кодекса. Что это значит? Объясните, потому что я не юрист. Государство говорит, если человек один преступник, то второй имеет право его задержать. При этом он имеет право применить к нему насилие. При этом, понимая, что преступник это опасное существо, и непонятно, насколько он опасен, закон говорит, если я буду добросовестно задерживать этого человека, преступника, я ему могу причинить телесные повреждения вплоть до средней тяжести телесных повреждений. И за это мне ничего не будет. Что такое средняя тяжесть? А как доказать, что он в это время совершает Пусть, преступление? Я сейчас, сейчас мы к этому придем. Что такое средняя тяжесть и телесные повреждения? есть тяжкие телесные повреждения. Это лишение какого-то органа, лишение с глаз, зрения, лишение рук, лишение ног. Отрубил две ноги, тяжкие телесные повреждения. Одну ногу, средней тяжести телесные повреждения. Одна рука, средней тяжести телесные повреждения. Один глаз, средней тяжести телесные повреждения. Я хочу, чтобы это все поняли, что каждый преступник, который совершает преступление, он должен знать, что если в ходе его задержания ему выбьют один глаз, это будет законно. И за это никто не понесет никакого наказания. Это и любой человек это может любой сделать. Любой человек. А любой, как, любой... как он...